Ученые показали, как коронавирус распространяется после кашля. Здравствуйте, это канал Узбекистан сейчас. Обязательно подпишитесь на канал, чтобы быть в курсе происходящими в Узбекистане. Группа ученых из Финского университета Aalto опубликовала видео, на котором смоделировано распространение коронавируса после кашля. Как сообщает Fox News, авторы представили трехмерную модель аэрозольного облака, выбрав в качестве декорации помещение супермаркета, разделенного стеллажами. В результате кашля аэрозольное облако движется по воздуху в коридоре. Облако может распространяться и рассеиваться до нескольких минут, уточняют специалисты. Ученые показали движение частиц размером менее 20 микрометров и отметили, что при сухом кашле размеры обычно составляют около 15 микрометров. По словам экспертов, в таком случае они не оседают на пол, а продолжают передвигаться в воздушных потоках или оставаться на одном месте. Исследователи добавили, что важно избегать переполненных общественных помещений и снизить риск распространения инфекции. На этом у меня все. Не забудьте вставить лайк под это видео. Это нам сильно поможет сделать новые ролики для вас. Спасибо за просмотр.